Всем привет, ребята! С вами я, Артем, и сегодня мы будем проходить метель на первой концовке Алан. Это вам еще такой гайд. Так. Идем сюда. Короче, берем, здесь отмычка валяется. И вы можете открыть это вот, короче. Потом. Вот, может лежать здесь. Может лежать здесь, но он здесь не лежит почему-то. О, сразу же щипцы нашел. Или что это? Это болторез. Запутался. Вот, да, здесь молоток может быть еще. Что? Разбиваем вот это, берем ключ. Времени у нас много, поэтому открываем ящик. Берем все предметы. Изолентой кого? Клеим. И все. И в свою будку. Не бойтесь, времени у вас достаточно. Аж целых 25 секунд. У меня есть маска маньяка, потому что я не в первый раз уже играю. Если что, я потом покажу видео, как можно получить эту маску маньяка, либо же в этом видео. Так, ну показалось, поэтому открываем дверь, включаем. Пароль, сейчас я вспомню, 3859. Пароль всегда одинаковый. 3859. Все, дверь открыть. Так, проверяем. Лутаем шкафчики. Капец, блин. Далее открываем вот это вот. Что? Какого черта мне не отвертка выпала? Слышь? Ты гном. Чё ты мне отвертку в тот бак не дал? А какой-то там опалку какую-то засунул. Что это за палочка Гарри Поттера? Ты гном. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кроумен. Все здесь так. Видимо, показалось. Все, давай. Шиздуй к себе в будку. А я из своей... Открой! Я из своей будки выхожу. Так. Забираем отсюда гаечный ключ. В последнем обновлении, кстати, тиски, их, короче, не надо зажимать. Их вообще, в принципе, нельзя зажать. Что? Я запутался уже. Так, этим мы можем открутить вот эту штуку. Стоп, а где отвертка? Куда можно было засунуть отвертку? Точно, я знаю, где она. Да, эти ящики я уже проверял. Вот здесь отвертка вот здесь. Да вы серьезно? Я уже на кирку нафармил. Алло. У меня уже кирка, в принципе, есть. Так, вот здесь, короче, снимаем вот это, крафтим кирку. И ломаем вот это. И еще скажите, ага, что здесь отвертка будет. Так, ну, дверной засов, в принципе, у меня все есть. Сейчас он принесет свои эти пришпандалы всякие там. Мы в это время спиздим у него гаечный ключ, который может лифт вверх тянуть и вниз. Ну, гаечный ключ, который мы у него стырим, он будет вниз нас тянуть. Вот он принес свою коробку.
Все, давай, иди отсюда, пенис. Ой, ну сейчас докопается. Ну давай быстрее, слышь? Алло, мужик, 2013 год. Что я могу натворить? Ну, хотя ты еще не видел 2024, где там какой-нибудь дрон с мечами там всякими лазерными. Так, в принципе, все. Мне отвертка не понадобилась, чтобы это все. Чисто он приносит отвертку. Ну и такое бывает. Мы заходим сюда. Оп, а здесь рычаг. Чтобы открыть лифт, призвать лифт, вам нужно подать больше электричества. Дверь открыта, лифт включить. Все. Теперь идем сюда и ждем лифт. Короче, вот лифт приехал. Кто не заметил, я поставил на паузу. Чего у меня так лагает? Так-то лифт едет где-то 20 секунд. Ставим рычаг, спускаемся. Все, покеда, маньяк. Я напоминаю, можно вот так вот сделать. Ой, я не напоминаю, конечно. Ну, короче, когда вы собираете рыбки, вам обязательно нужно сюда залезть. Я вам это покажу. Смотрите, первое число, допустим, 4, да? Допустим, у вас другое число будет. Запоминаем. Не бойтесь, если вы сюда зашли, все, вам маньяк ничего не сможет сделать. Вторая цифра. Короче, открываете вот это. Не бойтесь, вам ничего маньяк не сделает. Можно даже эту дверь открыть. Вот он. Фрэнк. Смотрите, он нам ничего не делает. Но это не важно сейчас, потому что важно то, что... Короче, мы идем сюда, да? Вот вторая цифра 9, да? И идем на башню. Здесь еще одна цифра. И рыбка, кстати. Но я уже собирал рыбки. Получается 1, 9, 6, да? Вот, идете сюда. Далее. Обратно. И вот открываете эту дверь, вот, допустим. 1, 9, 6. Ну, короче, открываете эту дверь по паролю. Пароль разный, напоминаю. И забираете оттуда маску кролика. Там маска кролика будет лежать. Но что? Что? Что за херня? Разработчики, вы гении. Офигеть. Это баг. Идете дальше вот сюда. Что? Ёкарный бабай, я застрял. Ну, короче, вы туда проваливаетесь. У вас есть выход наружу. И идете туда. И все, вы прошли эту главу. Поздравляю. Ну, короче, так можно пройти главу и забрать еще плюс маску кролика. И еще и плюс маску Санты. Сразу 2 Санты. Ой, 2 маски. Санта и кролик. И вот. Все. Ладно, всем желаю удачи. Шво. Всем желаю удачи. Пишите в комментариях, в какую главу мне дальше сыграть. Если что, самое сложное это Юджин. Пишите, в какую главу мне сыграть. Но я желаю вам удачи, здоровья. Всем пока.